equipment here as EMS we are opening it in the ground yes. we have a, a, a equipment in it, uh, that we are час часу bu sayede çok sağlıklı bir gece gözlemi elde etmiş я как хотел спросить Єдина служба авіаційної безпеки, яку ми будуємо в Україні. Язання в язання в Україні. Значить, маємо які переваги. Да? Є Турція, в якій воно працює. От зараз ми в, наці... в Національній гвардії в аналогії національної гвардії Є Франція, де воно працює. Ми теж там були. Є Сполучені Штати, там, де ми були в Каліфорнії, дивилися, як воно працює там. Де, До речі, на, на озброєнні якраз от такі гелікоптери Сікорські. Зараз у нас починаються перші поставки гелікоптерів Airbus. В цьому році перші чотири будуть у нас аж 225, Super Puma. І ми починаємо розворачувати по всій державі систему, яка за. три с половиной роки развернется и э, будет спектр услуг. То есть мы не будем, э, чтобы полицейский вертолет занимается только полицейской функцией и никогда больше не, никуда не, не движется. Пограничники только пограничной Служба безопасности, служба чрезвычайных ситуаций только так. Система э, авиационной безопасности, которая будет создана, она будет э, соединять силы всех этих подразделений. И каждый из них э, будет в случае необходимости помогать и включаться в те или иные задачи. Это опыт передовых стран, так как это работает. Э, скажем так, это лучший опыт, который вот мы выбираем из тех систем, которые существуют. У нашей страны, к сожалению, не существует системы э, санитарной авиации. Она называется санавиация, но это несчастная скорая помощь, которая разбита и которая едет из. Э, здесь мы сможем это реализовать. Система спасения на воде, плюс система э, пожаротушений, плюс система помощи при стихийных бедствиях, плюс э, система отслеживания э, преступников, э, преследования преступников, мониторинг этой ситуации. Э, мы здесь видим э, турецкий полицейский вертолет, который работает э, при мониторинге. Те вертолеты, которые у нас предполагаются к, к покупке, это вертолеты, э, оснащенные. Э, ничуть не хуже, чем эти модели. Плюс специальные мониторинговые машины А125 для пограничной службы, глава службы здесь присутней зараз, которые тоже обеспечат полный контроль и мониторинг на границе, которые будут сопряжены со всей системой и с единым центром управления. Это стратегия, которую мы ведем, которая поднимет наш уровень сервиса и безопасности в стране совсем на другой уровень. И э, это та цель, к которой мы идем, и поэтому мы очень активно сотрудничаем с нашими партнерами. Э, и сегодня на встрече с Сулейманом Сулу, министром внутренних э, дел Турции, мы это обсуждали, и с командующим Национальной гвардией, который очень любит Украину, э, мы договорились о сотрудничестве. Э, до конца года первые вертолеты э, пополнят э, наши ряды, о, э, первые Арбасы и мы э, начнем разворачивать эту систему. Пожалуй, все. Я думаю, что следует еще обратить одно внимание на вот соседний вертолет. Это Ми-17. Это вертолет э, еще советских э, времен. И почему сегодня обращаю на это внимание? Потому что очень важно. Украина выиграла тендер на ремонт этих вертолетов очень э, в серьезной конкуренции. И теперь 17 вертолетов будут ремонтироваться, восстанавливаться на украинских предприятиях. Работа с Турцией – это стратегия для нас. И когда образовывается такая ось Украина-Турция, это очень сильное устойчивое соединение, которое в состоянии противодействовать многим вызовам, в том числе террористическим. И это очень важно. Для меня являются сегодня ключевыми словами, когда за сегодняшний день два министра, сначала министр внутренних дел Сулейман Сулу, затем министр юстиции Турции, подтвердили очень четкую позицию. Мы никогда не признаем, не признали, никогда не признаем аннексию Крыма и аннексию украинских территорий. Мы сделаем все, чтобы эта ситуация наступил конец, и мы здесь с вами союзники. Мы точно так же являемся союзниками Турции в вопросах борьбы с терроризмом, и здесь последовательно и четко будем союзниками.